Всем привет! Хочу рассказать о проблеме, которая возникла у меня на Chevrolet Cruze некоторое время назад. Проявляется она как скрип при повороте руля. Честно сказать, ездить было страшновато, потому что я думал, не отвалится ли у меня колесо где-нибудь по пути. Было подозрение на гранату, но звук несколько специфический. На гранату он не похож. Граната скорее хрустит, а здесь именно скрип. Сейчас я покажу, как это звучит. Вот так это выглядит. Записался на диагностику к авторизованному сервисному центру в городе Сочи. Но вышло так, что перед моей поездкой на диагностику прошел дождь, и после езды по мокрому звук исчез. Ребята на диагностике покрутили, посмотрели, поездили на автомобиле, ничего не нашли совершенно. А потом подсохло, и звук появился, увы, снова. Поехал уже на другое СТО из соображений, как бы подешевле это сделать. И ребята выяснили, что это звучит стойка стабилизатора. Сказали, что страшного ничего нет, ездить можно спокойно. Единственное, что звук будет беспокоить. Заказал запчасти на Экзисте, жду.